здравствуй, Лёленька. Вообще, на самом деле, очень хорошая традиция в этом зале встречать двух любимейших поэтов из двух разных городов. И это не столько мозг, а именно обозначение, что никаких границ нету. Мы живем в единой языковой зоне, в одной русской поэзии, и сегодня выступают два русских поэта. Евгений Изварин и Геннадий Каневский. Спасибо. Я продолжу эту славную традицию, как бы алаверды, да, вот потому что сказал Сережа. Это немножечко, это, конечно, в рамках цикла, как он обозначен, стихи О, но это немножечко повторяет известный, давно популярный в Москве цикл «Полюса». Есть в Москве такие Файзов и Цветков, они же объединение культурной инициативы, они проводят уже 10 лет цикл «Полюса», где сталкивают две поэтики, два мировоззрения, два отношения, но стараются, чтобы это было на уровне. Ну, я надеюсь, что Женя Ярцков уверен в ней вообще, обо мне, вам судить. Вот. И еще кое-что. Есть два печальных события, одно радостное. И мне кажется, я возьму на себя смелость этот вечер, который вот мы вам сегодня вашему вниманию представим, что называется, посвятить этому. Буквально в течение последнего месяца шли из жизни два замечательных поэта. Это основатель Нижне-Тагильской поэтической школы Евгений Туренко, уральец, это тоже получается, ну, как бы практически Москва и Екатеринбург. И часто выступавший в Москве замечательный совершенно поэт, если кто-то с ним не знаком, он, к сожалению, ушел из жизни только вчера, в возрасте 39 лет, увы, рано. Вот, замечательный совершенно поэт из Рязани Алексей Колчев. Я бы хотел в памяти этих двух прекрасных поэтов посвятить сегодняшний вечер. Вот. Но и радостные события у нас тоже есть. Человек, который открывал этот вечер, у него сегодня день рождения, это прекрасный поэт Сережа Ивкин. Я предлагаю его поздравить с днем рождения. Вот. Начнем мы таким небольшим вступлением. Значит, раз и это и это. Можно сначала будет. Сначала долг. Да. Я понял, вот здесь экран. Нет, откроем через другую программу. Это обычный попытаешься. Как слайдер просто, да, весь экран.
Ну, первое, наверное, начнет Евгений Звалин, потом будет чередоваться. Сколько тебе лет исполнилось? Спасибо, что пришел. Я коротко скажу, что сначала я собрала просто стихи для чтения на этом вечере, потом узнала тему афиши и поняла, что стихи вообще мои не о том. Когда-то давно, вот когда-то именно путешествие, воздухоплавание, просто плавание меня очень занимало, и я об этом и писала. Но сейчас вот, глядя на Ройс в этом окаменевшем, я поняла, что почему-то в основном о земле пишу, и может быть даже больше о неподвижности, чем о путешествии. Путешествия, видимо, закончились или временно закончились. И прошу прощения, что не по теме, я просто почитаю. Холм и колокол зимнего пламени по тому, кого нет. Мы на волю письмо переправили, нам вернули конверт. Как сложить, чтобы опыт стал обликом? Покажи докторам пополам, треугольником, ромбиком и еще пополам. И пустить по снегам, и удержится зыбью сахарных бус. Это влага на слух, то ли беженца, это песня на вкус. Половина зарянки и зяблики, половина вино. Мы плывем на бумажном кораблике по волне на ВМО. Куда, Господи, не получается ни пешком, ни верхом. Только полы над нами качается, словно колокол, холм. Земля, чьи в проголодь утопии, на черном черное отточие, не удержавшая в потоке их ни почвы, ни корней, ни прочего, легла песчаными заносами на раны времени и климата, не то что в сны, не то, что вон и дни колесами, ты и копытами покинута. Теперь ни трепета, ни топота, на кой сдались, легко отделались. Скажи, что проклято, а толку-то ты есть, как ненависть. Пепла холодную шубу поворошив кочергой, человек отстраняется, к очагу подходит кто-то другой, что-то делает с воздухом и с самой комнатой. Нет огня, и слышится глухо, как за стеной. Отойди от меня. Непонятно, одна звезда говорит другой или разом все. Человек устраняется, как вид, на жительство в этом сне. На земле, проседающие местами, на большой дороге к белому морю, звери когда-нибудь станут цветами, птицы звездами, рыбы мною. Железная печка, горожанка, загудит в сердце степей цыганских. Протяни руки, горит жарко книга о царстве. Вода или ветер, не суть, спать. Против нее, против него плыть, серебро пересекать, ничего не вырастив своего, на опрокинутых полях, где колосья подводные, пряляк шелестят, оставь, говорят, нам право помнить по именам Авалон, Маав, Валаам. Сидел у ног зимы и птички ставил над маленьким безумным сводом правил. У врат исчезновения сидел, причем загородить собой не мог их. А птички вереницы душ и тел слетали и вычеркивали многих. Ты ходишь, чуть улыбаясь, ты плачешь, чуть задыхаясь. Еще одно у ребра есть предназначение, каюсь, вычеркнуть острым краем, что там болит, скулит. Я не Адам,
Я каин. Пробуй снова, велит. И твой к терпению предельным засчитан будет первый шаг. И накренившемуся дереву метели гибель предрешат. Сведешь локтями оба пояса, мол, развяжите, не сбегу. И музыка возьмет из голоса немного больше, чем судьбу. И всюду сквозь ты весь цельностеклянный гвоздь, хваленая не здесь, а наша в кривь да в кось, сдалось тебе на кой, а все-таки прикрой, не говорю какой ценой, какой рукой, держи, как на ножах неопалимых лет, прокуренный кожан, ночной мотоциклет, связной иных широт, отвесный вестовой, чуть резче поворот, чуть веселее твой и пристальнее взгляд, и вдребезги зенит, и свят лепешку смят, и смерть не пояснит в таинственном числе, единственны ли все, как Лоуренс во сне, как Веркс в колесе. Посвящение присутствующей здесь Екатерине Симоновой, поэту. Воздух окрашен слоями, под жемчуг и под орех. Потускнела дубовых крон прорезная жесть. Наступает осень, плечи склоняются под сукно и мех. Лица запоминаются, как есть. Руки задерживаются возле дверных скоб. Полыни, струящийся как дым, лежит красное яблоко. И земля в ледниковый столб промерзает под ним, словно в пестрое зеркало в свое домашнее никогда. И выглядится в опавшие листья, совсем пуста. На краю поля стоит человек, как стоит вода в желобке листа. Те, кого мимо могилы провел азарт, говорят, что если колоду карт гадательную тасует слепой игрок, то фигурные карты меняют пол, остальные — срок службы атласных кусочков картона и жизни тех, кому по сердцу тихий смех, различимый за шорохами, потрескиванием свечи, тех, чьи ладони сухие и горячи, кто хотел бы не знать, но надеется чуть смелей на будущее своих непостроенных кораблей. Со двора смотрят звезды, снега тяжелые, седые, в перепончатых отпечатках за домом легко опознать следы зверей, что овчинку неба облизывают огнем. Пахнет йодом и солью. Слепой говорит, плывем. Как все. Все-таки я бы с Женей поспорил. Мне кажется, любой стихотворный текст – это внутреннее путешествие. Поэтому неважно, если он, так сказать, на одном месте, если он лирический, все равно. Нет. Я это так воспринимаю. Тем более там вот были непостроенные корабли. Подземный флот уже плывет к тебе, лови темными корнями, с червивым ветром в темных парусах. А мы его антенны, перископы, ты каждый день проходишь между нами, мы за тобою пристально следим. Мы бражники, ночные мотыли, мы осторожно подлетаем к лампе, но тут же исчезаем на свету. Ты не лови нас, даже не пытайся, а то пыльца останется на пальцах, чужая пыль подземных берегов. Свистящая прохладная игра, касание щек под слеповатой бритвой, и капитан выходит к экипажу и тихо произносит, виден берег, и имя твое тихо называет. Все думали, что Индия, а нет. Матросы сходят на берег след в след. Их плавание до ручки довело. Их тысячи, их видеть невозможно. Ходи по ним, ступая осторожно. Гляди во тьму, покровное стекло. При
Приходит зима, уходит зима, приходит, вот и ездишь туда-обратно, как хоббит. Надеваешь траурный воздух мехом наружу. Думаешь, сдюжу или не сдюжу. Впрочем, думаешь это другими совсем словами, какими думают коми или саами. Водитель снимает перчатки, ключ вставляет, греет, не задумываясь, как лишь человек умеет. Голубь пешком на свалку, собака рысью к дому. Кто сказал, что надо так, а не по-другому? То-то всегда пугала скульптура скорбящей гимн. Жизнь животных откроешь, глядь, это жизнь растений. Что ли переверни подушку, выверни наизнанку куртку, полюби безответно, красивую лесбиянку. От природы скромник, дамам заглядывай в вырез платья, не попадешь в первый небесный выпуск. Горчаков в министры, Юхлев в курную хибару. Я же стою на снегу, за всех один погибаю. Всем всего доброго. Там будет еще больше, если не надо. Так что смотрите. Ну а походу пусть выходит, мне это не смущает. Благодаря. Сон напоминает его игра, вентиляторные дуют ветры. Что ты заладил? Жара, жара. Это, говорю, вертоград пресветлый. Зной, перетекающий из вчера в медленное завтра, как полк ракетный, возит на параде под шум офсетный толстого железного бога Ра. Это дирижабль пролетел над мостом, на борту имея клинописный лозунг. Это все имперское входит в дом, длится, не кончается, потом, потом. Жженая резина, стоячий воздух, в глиняных костюмах, в песке речном, та же благодать, что в виноградных лозах. Умираешь? Впрочем, ты всегда мельчил, сочинял ненужное, кривлялся сзади. Сложными движениями достают мечи. Лучший балетмейстер год их учил. Дай на церемонию взглянуть, не кричи, не спугни забвения, Бога ради. А вот тут тоже словечко одно есть. Когда уеду в город Лондон, ах, мама, я же не о том. Вчера спросил в аптеке кондом, не ведая, что он кондом. Они смеялись целым классом, мне всякий мусор говоря, в те дни, что вычеркнуты с мясом из моего календаря. Еще концертов по заявкам, в рабочий полдень слышен всхлип. А там, где все иным порядком, уже снимают первый клип. Там Джонни Роттен, он же Лайден. И трое сбоку, наших нет. Вот говорят, Вепузел найден. И ожидается ответ. А можно наедине, у меня всегда столько делок, не кроме дома. В течение некоторого времени еще можно будет посидеть. Кто-то захочет выйти там в момент. Не смиритесь, а то он вернется. Готов, он хороший человек. Посвящение Володе Беляеву из царского села, поэту, организатору ландшафтного фестиваля Пушкинской лаборатории. Отведи ее в сторону, зрению мешает. Небогатый, но все-таки вид. В старом парке у нас есть страна небольшая. И она говорит. Не воюя, не рея на ветру, не кичась синевой белизной. И сигналы, неточное время, да прибудут со мной. Там чубушники жимость, горы покаты, невысокие дома муравьев, кулебяки ее, дереваты ее, предикаты, смыслы в девять слоев. Полустанки забыты, полутанки ракочут в траве. Нет ни в Лондоне, нет ни в Москве. Вот. Такой стишок, он написан, извините, 3 года назад, но неожиданно стал довольно актуальным. Называется он «Новый Босфор». Низовым потоком падает черепица,
проходя на бреющем желтый пляж. Кувырком, кувырком летит, на одном помпаж, в другой при разгоне попала птица. Мы видали твой пилотаж, в море черное окунуться, там отжаться, упасть, забыться. 33 выходит из моря, спас жилетах, как на подбор. С ними дядька бортинженер, схватились за воду, уцелели, вышли, основали новый Босфор, окончательный Пантикопей. Их послал властитель Зыбей улучшать породу. И с тех пор процвели ремесла и города, изменился климат, в моду ввели поребрик, и стоят, не тая, фигуры синего льда, и свистит мимо них, мотаясь туда-сюда, паровозик одноколейник. А суда грибные, зачем нам теперь суда? Не осталось от них следа, здесь другая кровь, любовь и иная раса. Отступила за мыс вода, обнажилось дно, лишь колокол иногда, снятый с флагмана, звякнет в начале шестого часа. Славно поют мертвецы стимпанка, выпуская в медные трубки нагретый воздух, укрепив оболочку на круглой раме, поскрипывая шестернями и штуцерами, поигрывая клапанами, неся на носу фигуру в стальной панаме. Нас, местных жителей, эти звуки заворожили. Вот и стоим мы за гаражами, железной стеной, отгороженные от жизни. Нас позвали, а мы и не возражали. Славно встают мертвецы стимпанка, медной округлой суммой, по чапкам голым, в усиках, паутинках, нитей и лестниц, в громе стрекоз, большеглазых железных вестниц, из-под земли, пропитанной солидолом. Местные жители замерли в напряжении, с медными лбами, с открытыми ртами. Чудо, как они воздух секут винтами. Чудо, как стреляют на поражение. Фома. Это быстрое, радостное, без зазрения слов, в мирное время тестовое, на войне пулевое. Папенька входит к маменьке, карточка входит в слот. Их все время двое. Штихелем листомеской отрезай, отсекай, вечно их стремление множеству передаться. Трое как отторжение, четверо как толпа, пятеро пентатоника, шесть государства. За два приема форточку, на три оборота дверь, в четверо крепче прежнего, прижмись ко мне, дорогая, и не верь всенародному, а мне поверь, в рану персты влагая. Если ж дом окружат, то станем к спине спиной, пленкой глаза затянем и предадимся зною. Стану тебе апостолом, самым тебе Фомой. Стань ты мне Фомой. Спасибо, Евгений Зеварин. На крещение снег солонее втрое. Сердце учили верить во все такое. Ни сказки, ни книги, ни слезы. И даже не твоя любовь, повернувшая к тишине все слова лицом и сиянием все зеркала. Сердце в ладонь ложится, как пиала, переполненная лазурью, сиянием лунных смол. Ты такого вина не пробовал и не знал, пока три луны не взошли на один престол, и четыре эскадры не вплыли в собор вокзал, и под розы флагманы их не сошлись крестом. Немного и о чем не говорим, твой ангел ходит об руку с моим, как ходит по канату свет луны, раскланиваясь на две стороны, на две свободы скрепку разогни. За ангелом немногие огни, и тень под сердце подтыкает снег, как мертвый человек. Ангелы слышат поэтов, не то чтобы каждый стих, но без памяти чистый звук чему-нибудь учит их, человеческому не вполне. Боксу крыльями, бегу по штормовой волне, терпению,
поле трепета. Шибко машут ресницами после драки алые маки. Под одну гребенку, в подшивку общую, блуждающие разрывные письма счастья. У подоспевшего к тебе с первой помощью растрескиваются запястья, распускаются огнями святого Эльма на отмычках времени, на отвертках странные цветы. Какое-то время их цена растет, как ногти мертвых. Забывается окриком вопреки, кто там и что сказал, время забирается, его вьюрки вылетают из тропиков к полюсам, улыбки порванные в уголках расплывается полынья на стальных скамьях, на пустых руках, в зале ожидания огня. Ни креста дыханию, ни каркаса, прежде глины голос обожженный. Это дивный мир срезает с мяса жемчуг. Это истине ножом зубы разжимает повторение. Общее, но разве не мое ревности черничное варенье, времени хрустальное вранье? Страх, играй за Бога, крысолов, на иглы память расковав, на клинья буквы расколов. Письмо с полей передовой, по слову выведя за край, глаза на козыри закрой, душой на проигрыш играй. Каждый миг и долгий век, был он сладок или горек, голоса подземных рек слышит кровь, когда и вторит, а когда и промолчит. За рекой топор стучит, за железом кровь, конвои. Не печалься, каково им, их никто не разлучит. Вся она ковьяровая да яровая, не порчена, не почата, головой ее в логовах играя повизгивают волчата, грудью ее вскормленные теснятся в небе нетопыри, перепелочки на припеке, ее чрево с последнего сеанса в анатомичке выносит при слабом токе жизни, исчезающем, нитевидном, все ее прибаутки, а не повадном. Полдник ее пионерский, ты помнишь, начаясь по видам, лагерный горн созывает, великоват нам ад, но сойдет, поплывет по чертежным иглам алая тушь на ватман, отмывая от волчьего человечья. Кто же она? Вроде банщица говорила, пьяная крановщица в замоскворечии, девочка, протянувшая сквозь перила руку волку. Соль оскуделой земли мелка. Ничего не делай, дождись, пока пронзит остро, тряхнет неистово. Скажи просто, ныне и присно. Седьмого неба, золотое дно, песня ворона, такое шаманское домино, где на черных косточках позабыли расставить белые точки, но мы играем. Словно тесто замешиваем из красной пыли. Тянемся хороводом по хрустким гарям и солончакам. Мы к своим качелям привязали майские ленты. Так вернее на седьмое взлетим. И каждый узнает, чей он под короной ворона. По вере, по крайней мере. Колокол, сотканный тьмой и светом, 44-й Рим. Хочешь поговорить об этом, там и поговорим, кополом выплеснув наше время, вычеркнув падежи за полусъеденные коренья. Это не к нам, лежи. Спасибо. Тебя особо известно.
глупых клятв на склонах воробьевых, что нежностей в студенческих альковах, что игр в реке, где плещутся лещи. А между тем профессор Кастанеда нам лекции читал про кости неба, про тонкие прозрачные хрящи. Он говорил о предопределении, на старческих щеках сквозило тление, сансары скрежетало колесо, и с нашего огромного потока лишь Катя Н. сидела одиноко и кратко конспектировала все. Утратив гибкость, старый и отвратный, упершись слюдяной и силикатный костяк вещей, забвение ища, листай назад и вспомни эти клятвы, и девичий затылок аккуратный, и нежный вкус копченого леща. Я тоже вспомяну, слезой умоюсь. Здесь ныл Петрарка, здесь вопил Комоинс. Он лики их, таращится со стен, где на закате ангельское пение, а на доске, меж прочих, объявление. Возьму списать конспекты. Слабонервные кончились. Перемешанные с числами мандельштамовская нота. Над полями да над чистыми смолк он да вот. В полдень к изваянию фалоса опускать монеты в кружку. Помнишь, Саша улыбалась нам и сосала сушку. Словно фоточка нерезкая на шоссе лежит у края. Гойда жизнь за Москворецкая, рыба заливная. Пахли медом и почулями, сны и родинки на коже. Под собой страны не чуяли, да и нынче тоже. Царевич. Плотно ли, хорошо ли сидит на тебе январь? Как на тебя шили, сидит как влитой. Красные кровяные, киноварь, государь, волоски, эпидермис, маленький мой. 3 дня, как народился, в голубом терему, в корпусе акушерском, рифмохват сумарок, а уж дрожит заранее, возле виска ему, жестяной пропеллер выполняет урок. Так всю жизнь твою будет остроклювый сапсан, с неба следить добычу, только мышью и лечь, прижаться к земле, к скале, к эпидермису, к волоскам, к папеньке твоему домоклу, тебе несущему меч. Все у вас в роду воины, ты один подкачал, некрасив, невелик ростом, не любим лошадьми. Папенька на всякий случай говорил с палачом, а о чем знают красные кровяные твои. То-то тебе приводят, каких ты попросишь дев, моют заморские фрукты в проточной воде, и радиостанции Углича транслируют целый день колокольную музыку по заявкам НКВД. Позвонила бережно, постучала робко. На двоих у нас одна божья коробка. С мебелью не купленной, с гвоздикой от моря, одеялом кукольным укроемся, что ли. Божья коробка, ты лети на небко, где поет старается Анна Нетребко. Поет колыбельная, незнамому Богу. Положу тебя в ладонь, накрою другую. О чем ты бежишь, утренний бегун в парке? О чем неслышно рушишь воздушные арки, врата света, встающие перед тобой незримо? О чем возвращаешься, падающие листья целуя? О чем волочит стопу, припадая слегка на цезуре, бегущий рядом резеншнауцер-сучка по имени Рифма? О тебе бегу, наблюдатель, с пятого этажа глядящий, воздвигающий эти врата, откладывающий в долгий ящик, все на свете заслышав осипший тростник знакомый. А тебе, даже и тогда не выходящий из дома, ссылаясь на геморрой, на лень, на теплое лоно, когда мимо тебя пробегает твой истинный звук настоящий. Обо мне, не может быть, не могу поверить. Отвернусь от окна, уткнусь взглядом в картины, в двери, в засохший вереск.
Мне волнение запретили терапевт и знакомый сексолог. Отвернись, но учти, больше я тебе не пробегу ни разу. Не замедлю быстро текущее время, не дарую радость, что ты мог бы познать, следуя ритму моих кроссовок. Стоящий за окном театр провинциальный, манишки выходной, воротничок крахмальный, то серых луж портер, то небо белетаж, утеха старичков и юных секретарш. Закат не стоит дня, антракт не стоит мессы, висящее ружье стрельнет в начале пьесы. Меж действующих лиц шести или семи затерян невзначай вдовец с двумя детьми. В беседе он кряхтит, глядит себе под ноги и вспоминает, как с цветами на пороге и взятый автором навзрыд и наугад краснеет, кашляет и убегает в сад, где встретятся на бис вдали от наших взоров все мастера реприз и боги эпизодов, где музыка навек, и Чехов молодой, знай, сыплет тихий смех из ложечки в ладонь. Ну и такие два стишка из мини-цикла «Связист». «Связист 1» и «Связист 2» старенькие. «Связист 1». Вези в хамовники к той памятной пивной, где жизнь случайная над кружкой разливной, где мебель сборная, как сборная солянка, и Таларихина геройская таранка летала листьями, кружилась надо мной. Шрам от ранения, нашивка за морковь, в полях спасенную от ранних холодов, крест третьей степени за Альпы и Кремону, а здесь могла бы быть медаль за оборону Москвы старушки от невидимых врагов. Идут неслышные, за осенью зима, и даже дворникам приход их дик, неведом, а мы справляемся с помощником-соседом. Два заклинания, 100 грамм перед обедом, звезда геройская и золотая тьма. Связист 2. Ты бежал по бескрайнему полю под свист базуки, ты беседовал с проводами, беря их в руки, а теперь лежишь безучастный ко всем спиною, говори со мною. Приходи к нам в ужас, мы посидим спокойно. Приходи в отчаяние, тут у нас нет попкорна. Разливное пиво, душевные анекдоты. Приходи, ну что ты. Я-то знаю все вечера твоих одиночеств. Назовут связистом, а дальше крутись как хочешь. Жди пинков, зуботычин, команды, флажка, сигнала. Обеспечь каналы чистоту, когда захочет бывало главный погудеть со своей Любой, своей Клавой. Зажимай зубами крепче под артобстрелом санитарку в белом. Все они судьбою вертят, они, тихони. Боже Морзе, сын Попов, дух святой Маркони. Никому не верю, точка, тире, две точки. Словно мед цветочный, эту жизнь твою зернистую крупным планом, предпоследний миг, остановленную стоп-краном, покажу повзводно, поротно, побатарейно, если будет время. Небольшой клип, который снял Леша Ушаков, он как раз вот кусочек. Thank you.
Ближний мой, как кунцевская дача. Дальний мой, как бункер в Костроме. Посмотри, сощурясь, но иначе, на того, кто нынче на столе, кто ходил опасными местами, кто неровным воздухом дышал, кто тремя печатными листами семерых отменно заушал. Камасутру говорил полковник, капитан застолье хором пел, лейтенант был карточный любовник, водку наливал, но не любил. Жаль, что не успел крючкоголовых и картавых тоже, пидорас, кто сказал, природа вся в разломах, зренья нет, ты ходишь в первый класс. Посреди зеркал и отражений погляди, что в чашку сыплет яд, что врачи подпольных совершений тайное и тихое творят, чтобы жизнь отчаянно вздохнула, чтобы в крик актриса травести, и увез бродяга из аула ту, что не сумела поднести. Творение, которое я пропустила, а тут после этого клипа уже придется читать. Место лобное, тесто сдобное, крошится в кулаке, площадь дышит, переминается, как слепая. Каждый один вроде сыт, пьян и нос в табаке, никогда не сыта стая. Псы, кормящие, играющие рукой, сгрызающие пальцы с кисти, непроходимо, неправедно, не подвержено никакой критике и корысти. Каравай, каравай, через выщербленный край льется, пьется мимо жажды, дружбы, выдержки, вражды, и воркующим шалашбы, и бескровным ворожбы, безотказные, не страшные, карандашиком раскрашивай, да ладошкой прикрывай, между кладбищем и пашней преломеди каравай. Вино велело черту кланяться, бутылку ставя на корму, цыгане скрещивают пальцы, потоки шелка в полутьму струятся из волос наяды, и там, где лента солона, морских течений перепады, из рыбы делают слона, как для детей из одеяла, а в складках ветер и луна, чтобы на солнце, чтобы на слоне земля стояла, как штоф тяжелого вина, и возле автомагистрали худые руки разбросав, в сухой траве цыганки спали.
на серебристых волосах. Яблок звон, промерзших невероятно, вот и все о ревности и свободе. Медленное древо, расти обратно, в себя, вспять, проваливаясь вроде карточного домика, легче пуха, опрокинься в корни, приснись ели. Яблоко от яблони, близко, глухо, осязаем звон на седьмом небе. Начертание верности, произношение тишины. Лот берет узелок с обедом из рук жены, прорастающих кристаллами соли. Не надо так громко кричать, младшему говорит. Он человек в летах, внутри у него магнит с обрубленными полюсами добра и зла. Его заботит проселок пыльного крутизна, узкого между клубками змей от жары не в своем уме. Там... на холме. Говорил Алихан, если ты не верхом, то серебряным шорохом, фотоштрихом проявляется ветер, пылит за арбой, самолетное сено травы голубой, выцветает в историю брызги чернил, не зевай, призовут, виноват, газоват, словно буковку в метрике присочинил, и удача отцов повернула назад. То по чужим, как по вагонам, то по своим, как по могилам, по стольким снам, но в горле комом тот, писанный водой по вилам, где куст, как бы от сердца отнят, дрожащим зеркалом восполнен, сидит на корточках и смотрит на время, вырванное с корнем. К нищим входишь или к князьям, чтобы кто-нибудь за руку взял, обознался и отпустил. Дышит временной почвы настил под стопой, по стопам. Перед прошлым падением светил, ты не так тосковал. Небо тревожный весенний свет, под ногами вышивка, крестик, гладь. Может быть, за каждым приходит смерть, как из школы родителей забирать. Стоит она на трамвайном кругу, созывая ветер со всех сторон. Одноклассники машут и вслед бегут, воробьи галдящие на швороны. Бесполезно просить погулять еще. Лужи, грит, мороженое, все дела. Послезавтра устный, потом зачет. Говорящий куст посреди стола. Кому наливают вино? Не мне. Под трамвайные звоны издалека. О ком говорят? Во втором окне. С занавеской, оборванной с уголка. Я, говорит Салтыков-Щедрин, зверь, обличитель зла. Хочешь прорваться, звони один, звездочка треск 02. Сотни томов восковых неправд, прадед секунд майор. Радуйся, имя твое виноград на языке моем. Я, продолжает Тулус-Лотрек, средние руки горбун. Я только в эти холсты одет, в эти штрихи обут. Кот мой, магнит мой, на карте краб, шулерский мой прием. Радуйся, имя твое виноград на языке моем. Гроздью корми, оплети лозой, чтобы глядеть в зрачки.
не отрываясь и по одной строчке мои зачти. Писано ощупью, наугад, сунуться рылом в калашный ряд, крикнуть в дверной проем. Слышишь ли, пастырь, овечьих стад? Слышишь, садовник, идущий в сад? Радуйся, дни. Я на скрипочке играю, поднимая легкий прах. Я не Байрон, просто ранен на колчаковских фронтах. И на раненую ногу опираясь, бледный весь, вот играю понемногу, зарабатываю здесь. И мотив сентиментальный дешевизною набряк, происход пою летальный, кочегары на морях, про угар пою тифлисский, с напряжением певчих жил, а когда-то по-английски и в гимназии служил. Но ни слова, ни слова, вон идет уже за мной, комиссар в тужурке, словно зуб хороший коренной, в черной коже ликом белый, он в гимназии моей, было дело, портил девок, жмых менял на голубей, но поднялся второгодник, и теперь за двойки мстит. Байрон, Байрон, день холодный, Бог, наверное, простит, зацистит больную печень, за подбитый ветром глаз, время лечит, мир калечит. Я ведь, барышни, и вас помню, помню. Вы же сами, выходя из варьете, с этим самым комиссаром, вся на коксе, на винте, я стоял у входа слева и вдогонку тихо пел «Farewell, until forever, still forever, farewell». Охотный ряд. Окорочка под брюшье вокруг, под глазья, ливер, межреберье, прочие безобразия. Легкого зацепи кума с требухою, большего я на этой земле не стою. А мясники похаживают по ряду, из-под полы показывают, что надо. Гоголем ходят, ходят Лесковым резким, трубочками попыхивает с Достоевским. И отрубили все, и остались крохи, жадные до творения. Слетелись мухи, ходят над дном туземным, роятся стаи. Обл мое, стоземно мое, и лай. Маленький опять цикл из двух стишков «Москва». Случайные ли сыпались слова, почтовые ли голуби летали, в энергонезависимое два из холдинга веселый пролетарий. Порой крылом заденет по воде из Чкаловского через Подмостовый и вскрикнет хлыщ в усах и бороде кабацкий завсегдатый из Астории. Туман ли рассеет пелену хмельная и разгульная семейка, шатаясь по бурьяну и репью на улице Полины Осипенко. А то еще зимой, когда скует, когда в унтах с орудием подледным невидимая бабочка снует над фляжкой и котелком походным. Сиянием высотные дома, безумцами увешанные шпили, сугробы и густая бахрома о князе благоверном Данииле. Второе. Через воздух, легкий и ледяной, со стороны неглинной, дождем еле-еле вначале капая, шестикрылая и шестилапая, заходит молниями сквозя гроза. Я на трубный, потом на цветном, отступаю, крошу ей за домом дом, деревом и штукатуркой шурша, грифелем карандаша, по бумаге в начало мая ее приманиваю. Над асфальтовой гладью речной темный зверь неручной зависает, ворочая, запятые, отточие, и ты где-то вовне, в переулке малом Головине, открываешь окно, а там... Дождь по листам, жизнь по местам, смерть по пятам. Я говорю метель, а ты не веришь. Я напеваю снег, а ты не слышишь. Ты знай себе скользишь по тротуару, на маленькой березовой дощечке. Все валится, все под уклон слетает, и тенькают серебряные пули. Она Москва, ее лепили бесы, где шаг шагнет, подземные провалы. Где мутикнется, там холмы такие, что по пути домой зайди на рынок, купи грудинку и горох для Кати. Я говорю,
а как горох о стену. Из цикла заклинаний Святогорского уезда. Цикл большой, но один стишок. Лбом горячим упирался в горы темного стекла. Говорил, что жизнь прошла. Козлоногий арабчонок, углежок и платогон. Стих о Риме, Орион. Няньку вечно кликал ман, за живот держась во сне. Было много на челне, но иные напрягали. Он же радостен и мал, никого не напрягал. И два стишка тоже из такого более-менее длинного цикла, который называется «Песня о советских летчиках». Воздухоплавающий все-таки, да? Первый. Они отрезали Марисьеву ногу. Они посвящали Марисьева Богу, но Бог эту жертву отверг. И вот он ползет через кровь и блевоту. Кругом гомонят, отмечают субботу. Ему же великий четверг. День хлеба и рыбы, и чистого гнева. Геройской звездой пробивается слева. Мерцает и светит во тьму. И шепчет, ползи по лесам и полянам. Сигналь за тобою, ползущим полякам, что хрен им, а не Кострома. Когда он поет о широком просторе, мы видим его через дырку в заборе, в жуках, пауках и траве. Без ног и без рук, словно стыдное что-то. Тележка его, как модель самолета, и месть у него в голове. Нам взрослые дяди сказали, глядите. И мы замолчали, наивные дети, смотря на взметнувшийся прах, на родину эту, мечту и зазнобу, на горнее небо, на дольнюю злобу, на крест у нее в головах. Второе. Соседка заносила спички и соль. Сосед заходил и оставил ключ. Бреешься у зеркала, видишь листок. Ахтунг, ахтунг, покрышки индерлюфт. Тем, кто своевременно оставит меня, тополиный пух и божья роса. Ну а мне, соколику, мать сыра земля, да высылка в 24 часа. Что ли призывай на голову мою все свои проклятия, имперская сталь. Твоего Покрышкина ждали в раю, только он заранее сводку прочитал. Как в Покровском стрешневе наискосок шел я по аллее мимо дачи его. Ждал откровения или пули в висок. Окрика охраны, а нет ничего. Левитан до смерти слышал голоса. Жуков до опалы копался в заре. Тополиный пух и божья роса. Все, что остается на этой земле. Опускай шлагбаум, ступай со двора. Фонарем на станции во след посвети. Передай начальнику апостола Петра. Эшелон проследует по первому. Снег забивает стрелку моей стране, белым стекает воск по декабрю. Это ли пустота, говоришь ты мне? Это еще не полное, говорю. Снег забивает стрелку, часы стоят. Импортный предсказатель сурок подох. Мы возвратимся в тот же уютный ад, наш приполярный атомный городок. Снег наступает, катится на пролом. Мы, что ни день, ложимся под колесо. Тикает, тикает нежности эталон. В белой палате времени и весов. Вот мы и живы, пока не придут извне. Не перекроют газ, не отрубят свет. Это ли пустота, говоришь ты мне? Да, вот теперь она, говорю в ответ. И второй клип, и последний. Two five seven two five seven one two three four five six seven eight nine zero two five seven two five seven two five seven one two three four five six seven eight nine zero.
Небо раскрыло свой зонтик над молчаливой толпой. Девочка, здравствуй, я зомби. Даром, что тихий такой. Вот я руками цепляюсь за молодую траву. Вот я встаю, улыбаюсь, делаю вид, что живу. 0, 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
На сосновой даче игра в лапту. Сын наркома в белом стоит цвету. Хочет рыженькую, вон ту. Теплоход плывет по стеклянной реке. Два гудка его, два укола перке. Малый шрам на ее руке. Машинист поет и уходит в рейс. Старший мастер звонко стучит о рельс. Послезавтра его арест. Человек идет вдоль проезжей любви на закат, на левый берег Невы. Он в тени своей головы. У собаки болит, у кошки болит, у страны моей зажимает. Дон Кихота вчера схоронили, я Санчо Панса, мне бы поесть и поспать, увы. Вот и не любят меня мотыльки-фриланса, кем-то выведенные для Москвы. Те, привыкшие тихо-притворно плакать. Те, что любую минутную свою слабость объясняют бабочками в животе. Перелетные мотыльки, опуститесь на мое брюхо. Лучший отдых на этих холмах. Крещу вас во имя Святого Духа в моих желудочных закромах. Зря ли я пиво брал за 4 дней. Из свиных колбас огород городил. Всех вас... Всех отныне зовут Дульсинеей. Это имя любил мой господин. Начал писаться такой странный цикл под именем. Синематографик условный, вот из него первый текст, называется «Люмьер и бытие». Как будто бы с поезда жизнь даже в этом звучит тяжело, крупинку подняв и в платок завернув, чтоб себе в оправдание, чемодан раскрывающийся, изумленной рукою перехватив. Чистильщики одежды бегут, нахваливая свое мастерство, валятся со всех сторон пропилеи, густоперы и здания. Все это, наконец, говорит тебе вот ты и один. Закончен горизонтальный дым преферанса с соседями по купе, перекатывающиеся духовые массивы облаков медных после заката превратились в противоположный себе свет, говоря по-польски, гвязд. И небольшой буксир на довольно широкой, протекающей в квартале от вокзала реке, несколько, что ли, издевательски издает такой особенный свист для бедных, свист, какой любил второстепенный поэт Серебряного века Пяст. Надо бы еще заскочить к живущему рядом приятелю и с видом школьника блок жевательной резины заграничной вручить ему как дар вселенской, он же с трудом, оторвавшись от вычислительных своих машин, спросит, как бы невзначай, напомнить ему, чем тактовик отличается от дольника, раз уж, дескать, я приперся сюда с душою своей витингенской, в бедный наш край, где эсеры на медне в публичной дискуссии опровергли существование души. Внутреннее молчание путешествия, подкрепляемое неумолкаемой речью, быстро сменяется внутренним диалогом, неслышным извне никому. И когда ночь окончательно вступает в свои права, салют по поводу присоединения к империи новых островов кажется отдаленными залпами сиречь картечью, наступающего со всех сторон неприятеля, и в подсвеченном прожекторами дыму слышится классическое «Первый батальон по левому флангу Арш-Ать-2, Ать-2».
Деревню смыли два дождя, обида и вражда. Остался одинокий двор, там проживает вор. Едва откинулся, пришел, лег на скобленный стол, скрестивший руки на груди, всем говорит: уйди. Когда оттаю по весне, тут можно жить и мне. Картавый выговор скрывать, замять сложно. Нам с вором нечего делить, нам нечем мир пилить. Над нами в небе дремлет Бог, свернувшись клубок. Смирно говорят вам штафирки, внемля аргументам и фактам. Я служил шталмейстером в цирке. Я давал воды элефантам. А когда печальные звери уходили в ночь по четыре, я стоял на стреме у двери, воровской фонарик притыре. Помните змею недотрогу? До сих пор директор икает. Я служу зеленому богу. Ваши рядом с ним отдыхают. Цейсовские стекла в порядке. Голуби идут по карнизу. Маленькие львы и лошадки поздравляют бедную Лизу. Тут вот такой, так сказать, омаж ленинградской, петербургской поэтической школе. Упоминаются некоторые имена ушедших людей, некоторые живущих, которых все интересующиеся поэзией, конечно, знают, а кто не знает, всячески рекомендовано. Выпивает, не утирая рот, но ему положено быть счастливым. Вот сейчас он медленно запоет про грозу, прошедшую над заливом, про слепящий никелем бензобак, про литое солнце из пушки в полдень, как умеют Юрьев и, может, Порвин, тарантеллу пальцами на губах. И тогда закружится возле ног рыжеватым псом, золотистым смерчем, лютеранский враг, левантийский бог. Этот ветер с моря не даст прилечен, понесет в Притон, а потом в Шалман, за еще одной, а тогда уж баста, за монетой медную нагибаться, от сухого корня сходить с ума. Так в дыму от выстрела Ранзон не упал, а будто идет по свету. Над заливом ходит, гремит грозой, подбирает, ловит свою монету. На пределе счастья блестит слюда, шелестит вода, голубеет глина. Жизнь уже наполненная корзина, смерть еще нелепа и молода. Ну и под конец. Любой, но чтобы сосны за окном. Пускай дощатый, карточный, но сосны. Пусть будет лишь одно название дома, но будет отблеск на закате красный. И пред тобой, негодным к строевой, вечерний строй, к морской вовеки годный, закончен день, сурдиночный и злой, их музыкой, медленный и медленный. Протри, потом поставь свою иглу из воздуха и никогда не мимо, из солнечных квадратов на полу, из голосов, их называют гамма, все в очереди, за одним другой, и до реки, до моря, через море. А там уже столетний лес секвой, как вы, такой и вам мерят мерой. А в воздухе эфирные тела, и искры, и горячие светила, и медленная музыка плыла, пока на сердце жгло и расцветало. То закрывал, то открывал глаза, все проверял на месте. Не исчезли прозрачные янтарные леса, как были до, как будут после жизни. Спасибо. Спасибо вам большое. Всем большое спасибо. Во-первых, спасибо большое Жене. Огромное, просто прекрасной Жене, прекрасной Евгении. Просто очень рада была вас видеть, потому что зрители — это всегда очень важно и для текста, и для авторов. Поэтому, ну, мне кажется, вечер удался.
много интересных моментов. Это, во-первых, были прекрасные стихи, и сегодня прекрасный день, в общем, все, что нужно. А со своей стороны, немножечко быстренько, напоследок все-таки не могу не посетить немножечко рекламы. Все, кто знает, во-первых, дорогие поэты и просто дорогие зрители, напоминаю, что 6 июня у нас будет в прекрасном месте, опять же, на Радищево 1 в Олл-стрит-баре, наша... Опять-таки прекрасное мероприятие под названием «Стихио». Мы каждый месяц проводим подобное мероприятие, читаем свои стихи, стихи своих любимых авторов на какую-то определенную тему. Вот этот вечер у нас, так скажем, под эгидой этого проекта проходил. А значит, 6 июля в 7 вечера в Олл-стрит-баре на Радищево 1, опять-таки повторяюсь, будут стихи о котиках и безумии. Тема, да, тоже очень трогательная, поэтому, я думаю, нас ожидает много интересных текстов. И если кому еще интересно, можно будет услышать, увидеть, познакомиться и пообщаться с прекрасным петербургским прозаиком и поэтом Анаит Григорян. Буду вас очень рада видеть. Меня, если кто не знает, зовут Екатерина Симонова. Меня можно очень легко найти ВКонтакте. Я там постоянно что-нибудь выдерживаю. Да, и 22 мая здесь в 6.30, если не ошибаюсь. 6.30, чуть-чуть попозже все найдем, начнем, как обычно, пока все с работы подойдут. Здесь будет вечер памяти Евгения Владимировича Туренко, о котором говорилось в начале вечера. Кто еще? Да, и приедет сам Виталий Олегович Кальпиев. Тоже будем вас очень рады видеть. Если кто-то захочет почитать стихи Евгения Владимировича, тоже очень рады. Всем большое спасибо. Да, есть книги наших сегодняшних авторов. Если кому-то захочется, можно взять. Спасибо. Купить. Ну, понятно.